Игорь Михайлович, будь ласка, ваш комментар по матчу. Ну, тяжело что-то по горячим следам комментировать. Скажу одно, что сегодня мы проиграли. Вот. И я считаю, что это был ну, один из лучших наших матчей в этом чемпионате. Вот. Мы готовились к этой игре. Разбирали соперника, понимали, что... Команда дома не потеряла очков и, в принципе, были готовы, что соперник будет работать агрессивно. Но я говорю, что рано или поздно все равно от это случается. Вот. Видать большой на футболистов груз ответственности ложится. И понятно, что каждая игра, она как финальная. Поэтому сегодня скажу так, что проиграли, а комментировать особо нет. Нечего. Уступили. Было время постараться их спасти. Мы немножко перестроились, начали больше нагнетать, но, к сожалению, ничего мы с этого не извлекли и проиграли. Это первое поражение команды. Будут сделаны какие-то выводы, какие-то изменения, может, в составе или в игре? Конечно, выводы будем делать. В первую очередь э, надо спокойно просмотреть еще раз эту игру, проанализировать тренировочный процесс. Может, э, где-то я бы ошибку. Но скажу, что еще раз повторюсь. Сегодня одна из лучших наших игр. Як Ви думаєте, за рахунок чого Кристал зміг переграти лідера? Я скажу, що команда була заряджена на боротьбу. Самое главное, они были немножко быстрее нас, немножко быстрее во всех компонентах. И в подборе мяча, и в развитии атаки, и при срыве атаки успевали возвращаться назад. То есть, в принципе, я ж говорю, на каждом участке поля поле проиграли свои единоборства. Это в первую очередь. а с этого складываются игровые эпизоды и этот гол, который нам забили с углового, перед этим была наша хорошая атака, когда Белоусов Бычкову вход в передачу, может быть с этого момента мы что-то извлекли, сработал неправильно, потеряли мяч, вследствие чего получили угловой и проиграли Ну, ничего, жизнь продолжается. Будем двигаться дальше. Без поражения нет побед. Поэтому... Итак, большое спасибо ребятам. Они с пониманием ко всему относятся. То, что можем на сегодняшний день, то мы и выдаем. Спасибо.